жила на свете семья. Отец, мать и три дочки. Однажды летом, в самую жару, захотелось отцу напиться. И послал он за водой младшую дочь. Пришла младшая к колодцу и задумалась. Вот вырасту, выйду замуж, родится у меня сын Тикос. И пошлю Тикоса за водой, пусть теперь он побегает. Вай, Тикос, вай, сынок. Ждали, ждали младшую и послали за ней дочку среднюю. Сестра ее криком встретила. Иди, иди, посмотри, что я наделала. Утонул Тикос, племянник твой. Убиваются, а отец за ними старшую шлет. Увидели ее сестрички, заголосили. Поплачет и легче станет. Тикос там, Тикос. И средняя сестра всю эту историю, как могла, рассказала. Несчастная бабушка, Тикос в дерево упал. Какой Тикос? А вот послушай. И рассказала старшая сестра, как дело было. Тикос, вай, сынок, плачь, рыдай, несчастный дедушка, твой внук, Тикос, колодец упал. И сказала безутешная бабушка, меня послушай.
не самым умным. Молчать! Закричал он. Глупости! Он же это царя за водой пошлет. Придет же такое в голову, а ни на что. Сами сбегаем, принесем. Эй, кормилец, не утонет кикос, не утонет. Тот-то было радости. А ведь верно, кто же царя за водой пошлет?